Задача перед батальоном стояла на Дебальцевском постдарме, защищать такие города, как Углегорск, шахта Булавинская и непосредственно Дебальцев. Плюс еще один блокпост на подъезде с села Луганское. Продержались мы очень долго. Личный состав проявлял храбрость и героизм. Потому что такие действия личного состава я оцениваю на отлично. Морально-боевой дух у них был очень высок. Люди, без, грубо говоря, принимали бой с пониманием, отвечали очень сильно и крепко, даже с меньшим вооружением, что было у сепаратистов. Шли танки подручными средствами, непосредственно вступали в контактные бои с применением артиллерии дружеской, ну и непосредственно давили артиллерию противника. По поводу города Углеводска. Трудности, самая большая была трудность, это когда э, зашли три танка, первая позиция называлась Яблоко. Получается, танкисты уничтожили два танка, э, и у них заклинила пушка. Танк к ним подошел на расстояние где-то... 50-70 метров. Вот. Если пушка не заклинила, они бы уничтожили третий танк и прорыва не было. Вот. Потом наши с позиции яблока отошли вглубь э, на позицию э, палуба. На палубу. Вот. Э, Там, если э, не ошибаюсь, 5 человек попали в плен на яблоке. Потому что блиндажу подъехал танк, они спрятались блиндаж, подъехал танк и взяли пять человек в плен. Потом мы зашли, наша группа зашла, там 12 человек У нас было, город. Со стороны Светлодара, скажем так, с Наши позиции были на другом конце города. Получается, когда только зашли, вдоль железной дороги мы шли, встретили наших ребят, 6 человек, которых забрали с собой там было два раненых вот забрали с собой и они пошли дальше с нами уже в, наши, в составе нашей группы вот э -э получается где-то на развилке это железная дорога, развилка приняли бой стрел стрелковый со стрелкового оружия Мендир наш майор э чуденко э -э со стрелкового оружия застрелил Насколько я понял, вы, вы. танкист, да, которого э, застрелили, ну, вот. подбили танка водитель танка, он был командир танка, он был капитан российской армии. То есть вы посмотрели его документы? Совершенно верно. Да, так точно. Когда я приезжал в Дебальцево, приходила такая смс-ка. Параша нас слил. Сидит, окружения нет. Уходим. Донецкая плен, не смерть. Донецк им пленной смерти, вторая была параша, потратитель потрошитель, потрошитель ДНР і ЛНР за свободу. Такие даже смски приходили. Я можу вон... на обычный телефон. На телефон, от. Если получится, можете снять. Там и вторая ця есть. Есть смс еще парней по поводу Углеворска, что командир роты вас ваш убежал, уходите или сдавайтесь. Когда мы зашли в Углеворск, мы увидели брошенные пушки в центре там, возле брошенные дом, боекомплект дом, дом культуры сколько я помню брошенными боекомплект А вот удавалось ли вам именно пощупать трофейную технику, трофейные снаряды, что-либо именно. Ну ]まあ там только трофейные осколки мы могли пощупать. Трофейные автоматы, да. Трофейные гранаты. Там автомат АКМС, по-моему, если не ошибаюсь. 7,62 калибр. У нас наши автоматы все 5.45. У нас автоматов 762 практически нет. С откидным прикладом. С откидным прикладом. Противник действовал непонятным для нас образом. Он хотел несколько дней подряд, например, в Углеворске, он пытался просто подъехать на машинах, высадить пехоту и так уйти. Но это было несколько раз. Мы эти все их попытки прерывали непосредственным огневым боем, вызывали артиллерию. Ну и впоследствии они просто пришли на, на нас танками и большим количеством пехоты. Закрепиться им сильно не удавалось. Один из блокпостов нам пришлось оставить, потому что не было уже, что, -что там защищать, и отойти на другую окраину Ульяновска, где впоследствии 4 дня мы держали оборону с батальоном свитесь как бы Заходили ихние танки, БМП, ну и пехота. Пехотинцы с собой представляют местных жителей, ну а также профессиональных российских военных, которые шли там уже вторым, третьим эшелоном. Взяли мы несколько пленных, при допросе их они сказали, что просто нет, им не дали такой возможности там отказаться. Их оставляли на блокпостах, они сначала стояли на блокпостах, но посредством их бросили на нас. Работало несколько еще снайперов, при взятии этих снайперов или корректировщиков, например, я когда спрашивал, откуда ты именно, он говорил, там, что я с Дебальцевской области. То есть в таком понимании. У них есть и система опознавания в документах. Это мы все знаем, вычисляем. Работа непосредственно с людьми. При контакте с местным населением, когда я с ним общался, в основном это все женщины, пожилые люди. Когда я спрашивал, где ваши мужья, они отвечали, что работают на Украине. В таком как понимании.